начинаю 7-ю серию. Надеюсь, вам серии нравятся. Они идут по 8, по 7, по 6 минут. Надеюсь, вам эти серии очень нравятся, потому что я их делаю с большим трудом. Я уже хочу спать, но я до сих пор снимаю. У меня голос очень уставший. Да я пошутил, но я спать хочу, капец. Потому что я сейчас сниму эту серию и лягу спать. Но мне надо что-то как-то взбодриться. Ладно, сейчас схожу, короче, умоюсь и приду обратно. Сейчас, подождите секунду. Все, мы начали, и я сходил умылся, мне сейчас пободрило, капец, как сильно. Только немножко сырые, но без разницы. Начинаем наши приключения в Майнкрафте. Кстати, в следующем выпуске, то есть я уже по-другому буду называть не серии в Майнкрафте, а буду называть приключения в Майнкрафте. Как вам такое название? Мне нравится. Ладно, идем добывать с вами что-нибудь. Так, у нас в прошлой серии очень быстро кончалось дерево, поэтому я бы сходил на рубин, но... Подождите, что такое? А, скелет золотой шапки, я думаю, что это такое? Ну, я подумал, можно просто сходить с деревом, а куда-нибудь путешествовать. Ну, типа, на минутку так сходить куда-нибудь. Но я решил, тоже тупая идея будет, поэтому я просто, знаете, что сделаю? Я поищу какие-нибудь, ну, типа, места, типа, ну, там, дерево, дерево. Так, я посмотрю, что там такое есть. Наверняка очень красивая. Ай, больно. Бежим по морю, бежим по морю. А мы бежим по морю. Это что такое? Вы смотрите, подо льдом. Ничего себе. Сейчас сломаю лед. Я же дерево. Бежал. Дерево срублю за один. То будет цель, что просто можно делать. Какие-то места там красивые. Я туда ходил, тут меня холодно туда ходить. О, какая-то опять пещера. Ну там еще опять нет. Там пещера еще там нет, прикиньте. О, там какой-то дом. Я не хочу, мне кстати, больше не. Ладно, пойдем в нашу деревню, потому что мне как-то в своей деревне родное что-то. Что-то есть родное. Там, конечно, вообще жителей нету. Вернее, жителей, но их мало. У берегов лед уже тает, значит, скоро лето. Кстати, забыл сказать, мне стрел нужно подбирать, потому что я скоро буду делать лук. О, стих стрел. Я побежал, как не заметил. Я тут же бежал. Блин, я бегаю, ношу, не знаю, резвый. Кстати, я не заходил в эту... О, прикольно. Ого, только сильно тратится, но мне сильно больше не надо. Вот на доме я его сейчас проведу и скажу куда-нибудь. Слушай, там языком. Это сено? Давно. Это сено! Ничего себе, сено нашел! Я думаю, оно тут вообще не существует. Блин, я обосрался. Капец, откуда тут сено? Я вообще обосрался. Капец, как тут сено может существовать? Я вообще не ожидал, что тут сено растет. Капец, надо бы сделать верстак. Ладно, я сейчас сделаю, у меня как раз дерево свое есть, поэтому я его сам добыл. Ну и вот сейчас я сделаю верстачок и тут поставлю. На грядках везде уже надо верстак, чтобы крафтить хлеб, допустим, какой-нибудь. Так, верстак, нет, я хотел хлеб сделать. Хлеб, как хлеб, а вот хлеб. Блин, я вообще не знал, что можно сделать такую штуку. Я сейчас его съем сразу, потому что мне есть хочется. Вот смотрите, несколько полосок восьмерок. Картошка мне тоже 3,5 восстановила, но я думаю, она больше может восстановить. Блин, это вообще очень круто. А у меня же еще кости есть. Точно, я же могу костную муку сделать. Сейчас выращивать быстро очень.
гиганты. Все, смотрите, я снова сделал сено. И еще выращу сено. Ну, сколько смогу. Капец, я еще один хлеб могу сделать. Капец, не встать. 7, уже 7. Видели, там 7. Мне уже вот почти не хватает грядки. Представляете, почти не хватает грядки. Еще один хлеб, видите, я еще сделал хлеб. Кстати, мне 2 лука попалось. У меня уже 1 стрел. Круто. Мне уже 2 лука попалось. Вообще крутяк. Кстати, я видел, там в каком-то огороде были 2 скелета. Я только не вижу, где они. Не вижу, где они. Они тут были, но их уже нету. Блин, это что там? Вы видите? Видите, там каньон какой-то? Видите? Я его обязательно в следующей серии пойду его посматривать. А сейчас мне нужно выращивать огород. Ну, мне же нужно чем-то питаться. Ну, у меня много тут еды, свекла, да, вы скажете. Но есть один минус, то что я вот отсюда очень хлеба, потому что хлеб он питательный, а свеклу всего половину хлеба восстанавливает. Зачем мне? Блин, а сена тут еще вообще нигде нет. Чем это свекла вообще? Вот свекла, блин, свеклу салат каждый день заведем. Ну, вообще никакого неохота не есть. У меня же есть где-то кости, я видел же. Да, у меня были кости. Да, вот 9 костей, даже больше, чем в раз оказалось. Капец. Капец, сколько костной муки сейчас будет, где-то 20 кило. Это будет из воровского половины. 9 костей всего каких-то. Куда нахуй мне это брать? Она мне вообще... А, это на это, ну это столько. Встал, потерял, встал, потерял. Что ты где? Куда ты? Ай. Динь-динь. Я бы не тратил столько много вкусной муки, но это вообще капец. Вот смотрите, сколько тебе. Ой. И смотрите, сколько у меня теперь места освободилось. Вот смотрите, у меня теперь 10 семян. Это довольно много. Я могу сделать 2 хлеба. У меня уже 5. Ой, 3 хлеба я уже запуталась. Было 7, сейчас уже 10. Ну, это много все. Не надо. И вставить в стену. Блин, это вообще капец. Я сейчас форму такую разведу, у меня тут на стену будет расти. Нет, ну реально, ну стену-то хочется много. Так. А все кончилось, блин, ничего. Ладно, насрать, сейчас дозреет. Оно не выросло, я уже вижу. Так, мне нужно сходить поубивать каких-нибудь скелетиков. Не надо мне это, ну, припасы, типа костей. Костные муки надо. Падать скинуть. Сказал. Кто боится духом? Блин, а как выбраться-то? Типа что забраться. Так, где тут еще скелет? А, вон еще скелет. А еще вон скелет золотой брони. Охренеть, не встать. Так, у меня же... Ну, да. Ну, так и знал, что надо было доску поставить. Блин, у меня замедление. Капец, я ненавижу замедление. Очень медленно. На. Ау, блин. Так, тебе нужно его убить. А, блин, тут еще 2 скелетрона. Да, блин. На. Скотина, стой! Стой! Нашел. Хедшотнул. Хедшот. Блин. Стрел забрать. Хедшот. Перейдем к этому гаду. Ах ты куда пошел ты? Ладно, что зря стрел. Черт. Надо бегать.
надо на переход. Ты кадрился. Стоять, я тебя зашибу. Ой, зашибу. Да меня задолбались убить. Я не сплю, блин. Топор здесь. Берем топор. Я его убил. И я, к сожалению, не упал. Ты говоришь. Раз. Кадрик такая. Я тебя убил. Все, добыли стрел. Не знаю, сколько у меня стрел всего. 4 стрелы. Но костей у меня 2 штуки. Блин, это вообще очень мало. И вы бы знали, сколько я до этого забыл костей. Просто бегал тупо все. Опять. Блин, черт, кустика будет очень плохая. Это чё? У меня будет 2% вообще сделать. Я поэтому сейчас сразу приду и поставлю телефон на зарядку. Но я сейчас будет акустика очень плохая, но я сейчас сделаю все, чтобы постараться акустику исправить. Все, я исправил. Не акустика, я исправил только эту, хрень, поняли. Звук сейчас не он сейчас как эхо. И поэтому мне не очень неудобно разговаривать. Ладно, я думаю, на этом видео можно закончить. И я пошел куда-нибудь, домой. Я пошел, но у меня уже выросла. Картошка зашла, наконец-то. У меня будет кто меня там бьет? Надо было утро сделать. Хотя нет, я пойду пошлю. И сдох. Пойду поспать. Все, и спать. Ага, давай, иди. Я пошел. Ага, давай, иди. Я пошел. Ну вот. Чё так? Нету. Что за мужик? Раздражался уже, без предела. Сдох раз, прям, возьми ты на... Была некая необходимость, поэтому сейчас я продолжаю играть. Там уже несколько биомов. Там биом начал где-то таять начало, и я продолжаю там офигеть. Видите? Нет, вы видите? Кролик на крыше. А, ты сейчас сдох. Кстати, у них там перестроечки. Все, я его убил. И костей у меня 4. Чё? Я думал, это вообще не то. Он думал, это типа скелет. Силуэт скелета какой-то. Снегом завалило? Капец. Может, вырубить. Смешно будет. Можно было стукать. Можно было как-то... Можно было получше строить. Я пошел делать великолепные вещи. Ай, блин, чуть не сдох. Капец. Когда я пошел забираться на Эверест, я хотел забраться. На тот конец сначала, но я что-то думал, можно на это забраться. О, костик, классно. Мне что-то кажется, что на это будет лучше забраться. Так, костей не берешь после меня, если я упаду с того. Мы собрали... вы поняли, говно. Чтобы дерево не тратить, я буду тратить его только по необходимости. То есть, если надо будет, я его... А что ты залезть-то не можешь? Все. Вот, залезли. Опа. Да блин, это что ты залезть не можешь? Хопа. Как не по необходимости тратить дерево? Учитесь. Как залезать, блин,